Hej, både трансляцию участвовать метель. Пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырвался. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел Бог. На люди, які вернувся вам всем Нужно пизды. убираться отсюда. Там, так. Ага, попался. Вот капусался. Очень почитала. Меня зовут Макс. Вчера этим на меня напали. Скапусом с суткой в комнате. Какой-то псих решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то и коротенькое, и он сюда застал. Я выпустил из клетки и начал смотреть вход. В пытках найти выход. Выход и вход на дверь была очень сыпет. Но я нашел такую сходу. Я смог снимать. Открыть ее. Навела в ванную комнату. После этого на секунд я обнаружил потайный вход в комнату с шрифтом. Сейчас я запишу эту записку. Новых понял. Он пока не клянусь. Я надеюсь, сколько секунд этот это все зовут. Просто вкусница. Ключик. Черт. Что это за шум? С Петра. Пум-пам. С таким синим. Нужно поскорее вернуться в клетку. Сейчас там потянулся с Петром. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Он, чтобы не заметить, что я вылезал из клетки. Оп. Типа, лички попали, не исполнились. Не знаю, я, конечно, месяц не пускал. Уж Погоди-ка. я говорю, до школы меньше вечер будет. Что-то Да, здесь не сколько же. так. Где-то интересно с ним. Видимо, показалось. Знаете, сигаретку. Ой. А? Нет, нет. Что это за шум? Учить свободу. Бабетки на будет. Так, кстати, дым как напор. Типа как бы дым, типа холод. Типа обиды. А? Так, погоди-ка. Обиды. Что-то здесь не так. Обиды. Видимо, показалось. Бабетки на будет.
Ну, сидеть. Скажите, биба бейки мабой. Биба бейки. Биба бейки мабой. Биба бейки мабой. Биба бейки мабой. Мабой, мабой. Вот, короче, я посмотрел рекламу. Нет, короче, бум, биба бейки мабой. Он, кстати, маньяк. Я купил в Мисоте. Сам вспомнил. Отвертка. А. Все, полторез. Вантусмен. Не, Эднантус, похоже. Лом. Все, какой-нибудь. Потому что 40 минут так. Что надо сделать? Бибубейты камебойда. Оп, секретка. Платный календарь поставь. Календарь 2013 года. То есть у нас похитил в 2013 году. Наверное. Новелла. Новелла я знаю. Бил. Килка. Из палок. И синес. Так присесть не надо, там что-то там стереть. И там что. Черт! Какого черта? Ой, какой страшный. В кавычках. Это слово. Естественно, в кавычках. Сколько? Так, типа, пипа-пейт. Пипа-пейт, кимапой, пипа-пейт, кимапой. Давай, типа, спеку. Ой. Он сам не понял. Все типа спекул, ты маньяк. Ты маньяк. Я прикольно представляю, что ты прикольно представляю, типа маньяк сел. Типа какой-то умный искусственный интеллект, за собой пластинку не оставляет. Видимо, показалось. Ты типа маньяк. Типа он типа сумеет каждую минуту ты новые из таких телов и других лиц, которые искусственные. Короче, здесь все связано на теле. Прикольно было почему не знаете, что почему это было? Пипа битки будет. Когда он есть, всегда могу сказать. Но я не знаю, как будет. Хотя я так 100 минут назад видел. Что она делает? Что-то рукоятка ее. Ну что рукоятка учить? Это лучше. Рукоятка. Да я не знаю. Засов. Что-то на место, что-то на темне. Так. Ну что могу сказать? Забудем тыкать, здесь не буду подсказку возьму. Подсказка. Бабе, кима пойд, бебе, а бебе скибиды тупали. Скибиды тупали, скибиды туалет, скибиды туалет, скибиды туалет, скибиды туалет. А бебе. Так вот, куча. Посмотрели. Я теперь особо поэтому. Если кто это знал. Так, ну все, подсказок нет, что. Всегда потерял. Это плохо. Какого черта? Почему нет? Хотите, я ушутился. Я всегда не умею хотеть. Если я типа спеку, он сейчас яйца принесет. Я все вспомнил. Я все помню, да. Я умнее этих компьютер. Принес яйцек.
Камбучи то, что мне надо. Если же я тебя ударил, то сука ничего. Максимум 3 удара. Или 4. Ну, 2 удара точно писал. Там лучше... Чего раза не хочется? Вытяг должен быть. Что-то здесь не так. Так. Сейчас все очень эпично будет. Все эпично. Эпик. Не забыл. Вытяг. Вытяг. Дверь. Ключ. Засов. Понимаем. Вытяг. Вот это включаем. Лифт. Включить. Черт! Какого черта? Такого, да. В смысле, у тебя пошло? Так, вот вытяг, чтобы опасно спуститься. Давай, давай, давай. Это, кстати, Макс. Он не вышел. Давай, Тебе советуюсь этим. Блин. Как все плотно. Чего открывай дверь? Привет. Ну, сильно открывай дверь. После перевоса я хотя бы сообщить. Он ломает ее, он ломает. Он ломает смысл. Давай. Вот. Окей. Ты черт возьми. Нереально. Сутка. Чё, ты будешь короче? Ты будешь Эхо. Есть начальник. Есть начальника. Лучше ты знаешь, как? Ну вот, получится, как в отеле. Или могу отметку открыть, либо просто писать. Далее. Вынесли выход и обнаружили еще одну шансу. Там похождение 6 минут. Всем пока-пока.